Доброго дня! Ми раді вас бачити на сайті Марічка News. і я Тетяна Навроцька. Сьогодні ми будемо з вами робити макіяж максимально швидко. Цей макіяж буде денний і займає він приблизно 15 хвилин. В спеку ніхто жінок не хоче перевантажувати своє обличчя косметикою, але хочеться, щоб макіяж був легким, непомітним і швидким. І у цьому нам допоможе. визажист Юлия Витвицка. Привет, друзья! Для того, чтобы нам создать дневной красивый макияж, мы должны приступить с первого дела. Это протереть наше личико тоником. Лосенчиком. Какие тут Второй наш шаг, мы должны увлажнить кожу нашего лица подходящим каким-то для вас, возможно, кремчиком. Что вам больше нравится, какой продукт. Каждый выбирает свой сам. Это, в принципе, можно сделать и пальчиками тоже. После того, как мы нанесли кремчик увлажняющий, я вот предлагаю нанести на кожу базу такой для спраймер, для вот сияния кожи. Вот маленькие там такие частички, я не знаю, будет видно вам или нет. Мерцание идет очень красивый, Свежесть придает плечку. Летом я предлагаю не наносить какие-то плотные тяжелые текстуры. Я имею в виду вот тональный крем. Я, ну, мы все знаем, сейчас есть вот такие биби крема. Так что я думаю, они будут очень хорошо смотреться на кожу. Сейчас мы наносим биби крем. У меня значит есть вот два таких. Я люблю их смешивать между собой. Почему выбираю на летний макияж и на дневной даже так биби? Потому что он намного имеет легче структуру и не так будет перегружать нам кожу нашу, что очень главное, тем более сейчас вот в летнюю погоду. Не хочется перегружать. Дома, в принципе, можно это все делать пальчиками. Я так и Для того, чтобы наши глазки выглядели свежее, я предлагаю нанести немножечко, буквально совершенно чуть-чуть консилера. И даже возьмете, может, маленький там бьюти-блендер, если есть, смочите его водичкой и буквально чуть-чуть вот так, смотри, наверх, под вот, нервные века. Потому что если его кисточкой нанести, он очень будет такой перегруженный, а так мы буквально чуть-чуть Еще на спинку носика так, выделить его и ну, галочку над верхней губой. Наша личка готова к приданию макияжа и первое, что мы делаем, делаем форму нашим бровка. Бровки наши прорисованы, и я предлагаю нанести немножечко хайлайтера под бровкой и в внутренний уголок глаза, для того, чтобы придать более свежий такой вот взгляд наш. И еще, кстати, можно такую вот штучку сделать на галочку над верхней губой. А сейчас хочу вам показать такую вот фишку, как говорится, тренд сезона сейчас. Так что у меня есть такая вот штучка. Она имеет кремовую текстуру. В чем именно интересно? В том, что мы это одно средство можем нанести и на глазки, и на щечки, и на губки. Доступим. Кстати, я использую пальчики, только мне очень нравится легкими такими движениями. Ну вот так бывает. Так, этот так можно называть, средство ему любимое, имея такой нежный персиковый оттеночек. И еще бы я хотела нанести такое легкое-легкое сияние. У нас, значит, тоже такие кремовые тени. Как вы видите, все делаем пальчиками. Значит, глазки наши готовы. И для как уже такого завершения образа, хотя это еще не завершение образа, именно на наши глазок я предлагаю нанести э, именно коричневый тушь. Оно более будет такой естественный вид и смотреться очень будет хорошо. И еще предлагаю вам нанести водостойку, потому что сейчас лето. И я все-таки предлагаю нанести также тушь и на нижние реснички, потому что есть многие визажисты, которые говорят, что не нужно этого делать, но мне больше нравится, потому что взгляд у нас делается открытым. Я очень люблю наносить такие пучочки, я думаю, все девчоночки знают, что это такое прекрасное средство во внешний уголочек глаза для того чтобы придать нашему взгляду еще более открытости и такого объемчика красивого, натурального. Буквально пару штучек, много не надо. Значит, у нас глазки не перегружены, поэтому я предлагаю вот в данном случае Танюшке, как она сейчас пойдет на работу, нанести такую красивую блеск помаду. Она потом, кстати, она делается матовой. Очень такая интересная штучка. И я вам предлагаю вот как бы сейчас с летом наносить без карандаша ее. Вот такой более натуральный образ. Руки наши готовы, и я предлагаю нанести немножечко такие персиковые пумяшечки. И буквально чуть-чуть на -чуть Немножко можна нанести на спинку носика. Ну все, наш образ літній, ніжний і одночасно яскравий і готовий. У цьому нам допомогла чарівниця наша, Юлія, яка перетворює жінок у принцес. Ми готові йти на роботу і досягати успіху. І вам також цього бажаємо. До зустрічі!